сожалению, сомнология в России еще молодая, она развивается менее 20 лет, и даже специальности такой сомнолог еще нет в реестре, не указано. Заболевание есть, а специальности нет. Ну, пока так. Поэтому аппараты тоже не входят в список жизненно важных поддерживающих устройств для лечения наших пациентов с синдромом апноэ. Поэтому СИПАПы, опять же, мы не можем выдать по ОМС. Даже у меня была пациентка с инвалидностью, даже общество инвалидов тоже не имеет права выдавать такие аппараты. К сожалению, пациенты вынуждены покупать их самостоятельно. Может быть, когда-нибудь эта ситуация изменится, государство обратит свое внимание на отрасль сомнологии и будет предоставлять пациентам, которым действительно нужны эти аппараты, по страховке. Было бы замечательно. Но пока так.